Что делать, если геликов слишком много? Cayenne недостаточно брутальный, ну а Bentley слишком медленный. В компании Lamborghini предложили решение. И сегодня мы на заводе Lamborghini. Это Drag Times Test Drive и новый Lamborghini Urus. Первое, что хочу сказать, прошу прощения за качество. Аэрофлот Шереметьево потеряли багаж, где была часть оборудования. Второе, Урус валит. Это просто чудо инженерии. При его массе 2,2 тонны, тяжелее, чем ваша бывшая. При его размерах больше 5 метров, в ширину больше 2 метров, машина гигантская. И мы едем по узеньким улочкам в итальянских холмах. При этом машина просто, она ввинчивается во все повороты. Я ездил на многих других SUV, включая, кстати, Cayenne, да, с которым многие его сравнивают и считают, что это просто Cayenne в обертке от Lamborghini. Ребят, это машина другого уровня. Это сложно объяснить, конечно, когда за рулем, но его масса и его пропорции, они вообще не сочетаются с той управляемостью, которую он дает. Нос тянет наружу, но только если ты едешь вот прям на самом-самом пределе. В остальном задняя подруливающая ось, это, конечно, чит. Как он вкручивается. Но тут, конечно, нужно учесть то, что итальянские дороги, это просто кайф. Виды замечательные. Первое, что просто сносит башню, когда ты начинаешь ехать, еще не почувствовать даже управляемость, это та тяга, тот момент, которым располагает двигатель. Я сутки ездил на новой Панамере, и это совсем другие ощущения. Даже несмотря на то, что там робот, который пытается тоже добавлять остроты вот этой всей. Эти 650 сил и 800 момента, они пуляют этот здоровенный SUV, как будто это пушинка. Здесь стоит автомат, не робот. Причем, имейте в виду, вроде бы обычный ZF, но Lamborghini полностью переработали гидротрансформатор под себя. И в Корсе он пытается толкаться так же, как в Huracan, в Huracan Performante. Чувствуется, конечно, это синтетичность, не настоящее ощущение, но машина феноменальна с точки зрения инженерии. Никогда ты не будешь ожидать такой динамики, такой прыткости от здоровенного SUV. Тормоза, они не отстают. Здесь самые большие тормоза среди всех автомобилей серийных, насколько я знаю, 44 сантиметра в диаметре. Керамика вообще не устает. Я езжу по этим Альпам вверх-вниз, уже не знаю сколько кругов. Машина едет свежей, не перегрелась, ничего. Ну и, наконец, управляемость. Я ожидал, что он будет таким же тяжелым и большим, как Cayenne. Cayenne при всей его технологичности, когда ты начинаешь на нем валить, ты понимаешь, что это тяжелый SUV, высокий центр тяжести. У Уруса, вот, смотрите, шпилька. Я просто госпол. Ну, чуть-чуть он меня задушил, стабилизация. Но нет ощущения, что тебя сейчас вынесет, как на каком-то микроавтобусе. Машина собранная и постоянно напряжена. Кайф. Урус всем своим видом, своим поведением пытается вам доказать: я настоящий Lamborghini. Они перекрыли салон от Audi 7 другими кнопками. Они вставили эти тамбурины, как их называют, барабаны. Это фирменная кнопка запуска двигателя от Lamborghini. Они лишили автомобиля рычага переключения передач, как и все Lamborghini. Здесь вместо этого есть лишь лепесток, который пускает машину в драйв. Причем здесь он сделан неудобно. Почему?
У Aventador Huracan этот лепесток, он прикреплен к колонке, к рулевой. Здесь же он на руле, и он следует за ним. И поэтому, когда ты разворачиваешься, паркуешься, тебе нужно с задней передачи перейти на переднюю, очень удобно, надо каждый раз искать. При всей вот этой напыщенности, что я итальянец, когда ты едешь за рулем и начинаешь присматриваться, прислушиваться к реакциям, ты понимаешь, что вообще автомобиль построен по-немецки. Здесь нет сумасшествия. Как бы ты его ни провоцировал, нет безумия, вот этой итальянской эмоции. Опять же, уточняю, автомобиль восхитительный. Просто пушка, как он едет. Вы посмотрите, вот я в виражах сейчас вкладываюсь, да? Поворот налево, в дугу, газ. Никаких шолохов, просто машина едет как по рельсам. Вот в шпильке чуть-чуть начинает выносить в нос, но задние колеса опять вытягивают всю ситуацию. И так ощущается весь автомобиль. Ощущение безопасности, даже когда ты валишь на все деньги, как говорится. Быть может, это даже лучше, ведь это кроссовер. Его будут покупать те люди, которые к Lamborghini даже раньше не прикасались и близко. Но для меня бренд Lamborghini всегда был выбором такого человека, который готов рисковать за рулем, который знает, что одна ошибка может стоить ему жизни. Здесь такого не будет. Машина по-немецки беспокоится за тебя. Она даст тебе похулиганить, но как только поймет, что ситуация выходит из-под контроля, все возвращается восвоясь. Нету сумасшедшей итальянской эмоции. Очень напоминает по ощущениям, если вы видели мой тест с GTC Folusa Ferrari. Там я также восхищался автомобилем. Это гений инженерии, как сейчас такие огромные машины могут так управляться и так ехать. При этом сочетая в себе комфорт, все эти опции, практичность. Но при этом они не будоражат кровь. Здесь нет такого, что я прям еду, у меня глаза на выкате и сердце замирает. Этот автомобиль – детище прекрасного сотрудничества немецких и итальянских технологий. Да, этот автомобиль побьет рекорды продаж. И есть за что. Машина восхитительная. Но она пытается быть итальянской. Звук выхлопа, он все-таки синтетический. То, как она настроена, то, как она ощущается за рулем. Как итальянцы не пытались раскрепостить этот автомобиль, он будет делать все по-немецки и по расписанию. Итак, итоги. Lamborghini Urus – это новый король SUV? 100%. Самый быстрый? Конечно. Управляемость восхитительная. Он при этом еще и комфортный и практичный. Опций навалом. Потратил бы я 18 миллионов на него, я бы даже не задумывался. Конкуренты на уровень ниже. Но влюбился ли я в него? Неа. Слишком мало итальянской души и слишком много немецкой практичности в Lamborghini Urus. Это был Direct Times Test Drive. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока!